Друзі, усім привіт, ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Національної збірної України, який відбувався 11 жовтня 2006 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат світу 2008 року. Збірна України, Олега Блохіна... У Києві на стадіоні НСК Олімпійський Команда приймає збірну команду Шотландія Уолтера Сміта. 2-0. Друзі, 2-0. Збірна України здобуває перемогу. Переможні м'ячі Олександра Кучера та Андрія Шевченко принесли збірні Україні неймовірні, важливі три залікові пункти. у той момент часу, это было просто наимоверно важно в итоге. Украина с тремя очками, но давайте, друзья, сгадаем этот матч. Сгадаем его, извиняюсь, с вами по порядку. 55 тысяч глядачів было у Киеве Плюс 14 градусов тепла. Главный арбитр из Швеции Мартин Хансон его ассистенты Фредерик Нильсен и Канет Петерсон, резервный арбитр Мартин Ингварсон из Швеции, это стартовая 12-ка. ну, это бригада арбитров. А теперь давайте до стартового 12 переход. До Украины Олег Блохин, главный тренер команды, Олександр Шапковский в воротах, Андрей Несмачный, Анатолий Тимощук, Андрей Русал, Андрей Шевченко, Олег Шалеев, Олег Гусев, Андрей Воронин, Александр Кучер, Калиниченко Максим, Вячеслав, Сид... Вячеслав Сведерский. Да, Вячеслав Свидерский, це стартова 11-го украинского сборной. Шотландия, Уолтер Смит, главный тренер команды, Крейг Гордон Ворота, воротах, Робби Нильсон, Грэм Александр, Стивен Пресли, Дэвид uh, Уир, Барри Фергюсон, Даррен Флетчер, Гэри Келдвелл, Кенни Милнер, Пол Хартли, Джеймс Макфеден, Джейм, да, Джеймс Макфеден. Со Это стартовая Шотландии. В Украине еще там Артем Милевский, Лига Гусева поменяет, Шершун Богдан Андрея Воронина поменяет. Андрей Воробей поменяет Максима Калиниченко. Ну, в Шотландии там Крис Бойт Джеймса Макфеда поменяя, Стивен Макманус Робби Нильсона поменяя. Ну, такие будут замены в Шотландии. Повидно. А я тут про сам поединок, который все в Киеве, да, на стадионе. А, НСК Олимпийский, то цей матч, он же, друзья, мав неймоверное важное значение. Неймоверное важное значение. А, он, а... Друзья, то да, давайте теперь ведь про сам матч. говорить, який мав справді неймовірно важливе вы Україна Украина в домашних стенах завладела, в принципе, да. Инициатива, и Украина играет в дома, Украина играет прицелимо в булевальникам, и уже на четверти хвылы не матчу. Первая загроза Андрей Шевченко. Ну, лидер команды Андрей Шевченко, да, был Національної национальная сберная Украины, капитан украинской сборной, до речі, Чебаре, Фергюсон, капитан был в Штанде, Андрей Шевченко, капитан в Украине. Вот. Андрей Шевченко был, знаете, вот прям неймовірна была активность ведь лидера, да, национальной сберной Украины. И, в принципе, Украина домінувала, Украина, да, больше владела мячем, Украина створивала больше моментов, там и не понравился Так уж пробивал 24 матч, по воротах. 24-й хлын. Мащук по Такой Украина. Подача. Удар головой. Мимо. Мимо. Пробивает футболист Национальной сборной Украины. 28-й. Троицы в Украины был стандарт. Подача. Удар по воротах. И на месте вратарь сборной Шотландии. Супер момент створил Украина. 39-та года матча. Украина, мой момент. Выход один на один. Украина. Удар. И на миссии вратарь Шотландии. Супер момент. Андрей Воронин. Могли забивать украинцы. Могли, но не смогли. Не змик Андрей Воронин забить. Перша сорока піти хлонка завершується в ніч 0-0. Другий тайм сорок хвилина матчу у збірна України. Здорово, атакує провалом Україна такого не безмейна простріл. Момент! Шевченка, удар, штанга, рятує Шотландію добивання не змогли. українці, наші. Друзі наші. добрые, не смогли реализовать этот момент. У нас прекрасная сборная Украины, у нас потрясающая сборная. И наши могли забить на 47-й холоне. Андрей Шевченко! Друзья, Андрей Шевченко практически забил. Но стик и Шотландию. 51-й раунд небезпечно небезопасно, Белеврид, Шотландия, небеспечно хорошая пошла подача с левого фланга, Украина тиснет на ворота Шотландии, 56-й раунд матча, Украина, такой правом флангом подача, удар по воротах, и не забивает Украина, еще один супер момент в истории Украины, какие моменты-то пошли в Украине, уже просто стопроцентные были моменты, и Шотландия уже откровенно распочила уже сейчас Ну, просто уже откровенно. Гол назревал. Конечно, гол Друзи назревал. Его все на 60 на матчу штрафные поды. украина подача момент удар гол это гол 1 0 1 -0. наши забили друзья наши забили один 0 александр кучер на 60-й хв не все-таки все-таки забили друзья все-таки забили не без доли везения вот вот тут конечно не без доли везения конечно нужно было повезти уже украине наконец-то и по 6 Украине, друзья, посчастливо! Но Украина награла на этот гол! В Украине такие были моменты! Они заслужили! Друзья, конечно, они заслужили на этот гол! Украина заслужила! Андрей Шевченко! Андрей Шевченко! Подал! Подал на так! Что мяч! А там был футболист Шотландии еще, который мяч намогался выбить. Ну дошел до Александра Кучера. Александр Кучер! Наши впереди, друзья. Наши забили. Украина забила, друзья. Наши, друзья. Украина полностью контролировала, контролировала ход встречи. Но на 81 й у него в Шотландии был момент на золота. Это был момент на, на, на нанове золота. А так в Шотландии правым флангом подача. Абсолютно один футболист Шотландии. Абсолютно один. И никто даже не прикрыл его. Это был стопроцентный момент. Это был момент на гол. И это я вам, друзья, но ведь более могу сказать. Это должен был бы быть гол. Просто посчастливый футболист Шотландии не попал как след по мячу. Это вратовало сборную Украины от больших проблем в данном противостоянии. Украина доминировала, Украина абсолютно по делу промогала, но концовка, как всегда, была напряженной, как всегда, конечно. Потому что против Шотландии легко Николы не бывает. Супер момент истории была Шотландия. Али Украина контратакует. Ведь 76 й матча Кунрак из Берны. Украина контратака в 2 2. В 2 в 2. Все, конечно, украинцы Шевченко. Ой, Андрей Шевченко заработал червону картку для футболиста сбирной Шотландии. Вот это да, Стивен Пресли. Утримает червону картку. Но откровенно он свалил на Андрея Шевченко. Уже понял, что проигрывает в скорости. Но свалил. Это был фолк Кастани надежды. Это фол Кастани надежды. Украинцы еще и в большинстве залишаются. Но в большинстве, конечно, Украина. Друзья, да. Вы знаете, в большинстве все-таки Украине стало трисочки так полегче. Ну и пенальти. Пенальти. Украина заработала так Лима флангом. Прострел. И падение в штраф. Ну, это пенальти. Это абсолютно железнобетоннейший пенальти. Это железнобетоннейший пенальти назначает судья вот, э, Мартин э, Хайсон, да? Пенальти. Андрей Шевченко, у которого были хорошие моменты, чтобы забить. Ну, конечно, лидер Андрей Шевченко, но кто как были будет пенальти? Украине главное забить. Поставить крапку. Все, номер Украины разбегается, бьет поворота гол! Это, это сбирно! Украины, яка забивает на 89-й хлодней матчу. Наши победили! Друзья, наши победили! 2-0! Друзья, 2-0 наши победили! Александр Кучер и Андрей Шевченко. Наши победили! 2-0! Друзья, напряженный матч, где не все было идеально. Не все было гладко. Да Украина доминировала. где Украина створила богато моментов. Но Шотландия могла забить на 71-й Это был уже стопроцентный момент. Но может, возможно даже этот момент краще, чем пенальти. Возможно. Вполне себе возможно. Что этот момент краще, чем пенальти пробить. Думаю, что там, ну, ближе, конечно, к метров 11, там, где-то с метров, там, 7, это была просто ударнейшая позиция, это был верный гол, я уважаю. Просто почувствовала, что как следует не попал головой по мячу. Если бы как следует футболист в бы попал по мячу, это был бы гол. А это 100% был бы гол, потому что среагировать на такой удар, ну, конечно, все возможно, но, как по мне, это маловероятно. Если бы попадал бы в дальний кут, так уже попадал. Украине откровенно почерстело. Мне кажется, этот момент, если тогда бы исстояла бы статистика BXG, я думаю, этот момент могли при приравнять к голу, к чистому голу. Вот. Поэтому как-то так, ребята. Но Украина на главной еще помогая, Это самое главное. Что? Три очка за Украиной. Украина помогает. Ми з вами, друзі, пригадали даний поєдинок, який відбувався 11 жовтня 2006 року. Це був матч кваліфікації на чемпіон світу 2008. Ніска Олімпійський Київ. Україна Шотландія 2-0. Наші перемагають Україні добрати! Шотландії добрати! Вам, друзья, любви, добра и счастья. Потому что это не купить, это самое главное. Это самое главное. И главнее этого ничего нет. Я вам, друзья, этого и обожаю. Будь счастлив. Всем пока.